привет, меня зовут Антон, и вы на канале Чирлик. Как вы видите, у меня новая заставка с Чарликом. Чарлик вон там на заднем плане чихает, нюхает все там. Да, Чарли? Слушайте, сегодня я буду смотреть смешные подборочки про животных. У меня здесь есть некоторые подборочки. Вот, кот готовит еду номер 9. Мика, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Да, хорошая заставочка. Мика, ах, как вкусно, ням-ням-ням. Я перейду ему на каналчик. Да, крутой, конечно. Чун-чун-чун-чун. Коты из ТикТока. My boys won't hesitate to run up on your boy. 엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 탕탕탕 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches. Булочка, котлета, кетчуп, горчица, пикули, 2 лука, салат, сыр, томат, булка и порядок. Плачущий Джонни готов! Прошу. Разорался. Это раньше мой любимый мультик. Так, это не то. Я только что смотрела 30 内緒ですほらせんぱい頑張れ頑張れ Че, просим. All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. It's Friday, bitches. It's Friday, bitches. Friday, bitches don't give a shit.
Так, это видео мы посмотрели. Так, что теперь здесь еще есть? Что здесь можно позырить? О, иду продолжение курсить. Ребята, прикиньте, тут есть радио. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. It's the most uncomfortable time of the year. With those dumb-looking sweaters and freezing cold weather, while your bank account clear. Боже, я еле помещаюсь, ваш драндулет, господи. Товарищ шофер, ну что-то происходит. Bounce that booty like a bat. Come on, if you don't shake it at all. Bounce that booty like a bat. Come on, if you don't shake it at all. Помоги мне. Я бы с радостью, но у меня лапки. Лапки? Лапки, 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 лапки. Ну это логично, логично. Логично, логично.
мне между нами